летним, освежающим. Ну что, друзья, наконец-то наступило лето, пора праздников, выходных. Мы будем готовить пунш вот в такой вот нашей кастрюле. Что такое пунш? Это 5 ингредиентов. Это крепкая часть, сладкая часть, кислая часть, чай и, конечно же, кипяток. Но в жару хочется холодного, поэтому вместо кипятка у нас лед. Берем большие глыбы. Кислая часть, естественно же, лимон. Берем 2 лимона. Сюда. Берем красивую ягоду, у нас вишня. Крепкая часть, может быть ром, виски, у нас джин. Конечно же, новинка. Коноплян. Вкусный. Ну и сладкая часть, это, конечно, мед. Мы смешаем 2. Это получается вишня и малина. Перемешиваем красивым половничком.